с морозною зимой вдоль опушки лесной шел медведь себе домой в теплой шубе меховой. Шел он, шел к своей берлоге по проселочной дороге и, шагая через мост, наступил лисе на хвост. Подняла лисица крик, зашумел темный лес, и медведь с испугу вмиг на сосну большую влез. На сосне веселый дятел белки домик конопатил и промолвил: ты, медведь, должен под ноги смотреть. С той поры медведь решил, что зимой нужно спать, по тропинкам не гулять, на хвосты не наступать. Он зимою безмятежный спит теперь под крышей снежной и доволен неспроста, что родился без хвоста. Что родился без хвоста.